Что слышал? Очень плохая музыка. Очень плохая музыка. Что тебя насмешило? Он. А он кто такой вообще? Юдашкин? Нет, он не Дашкин, он Куприн. Крупин. Куприн? Крупин. Как? Крупин. Крупин? А, точно же, я как не заметил. Это тот самый диджей. Диджей Крупин. Помню. А Крупин какой? Крупин Сергей Овсов Крупин или Сергей Греча Крупин? Или Сергей Манка Крупин? Причем, нет, я думаю, Сергей Овсов. Сергей Овсов, да, лучше всего подходит. Здравствуйте! Сегодня мы находимся с вами на Fashion TV Party. И сегодня нас ждут здесь следующие конкурсанты. Первый конкурсант под именем... Дмитрий. Под именем Дмитрий. Скажи, пожалуйста, Дмитрий, почему так плохо оделся на Fashion TV? Вот как-то не успел. Не успел? Случайно попал. А что ж ты в трусах не пришел сюда, раз не успел? Куртку где купил? В магазине, На каком? в Алмазе. Сколько стоит? На распродаже 1200. Ты модный парень? Ой, нет. Поглядите, какой не модный, посмотри. А сумку покажи. Видали? Видали? Дольче Габбана. Нет, это Шанель. Это Шанель? А Дольче Габбана не носишь только потому, что они пидоры? А сегодня очки ты на сколько? На +2 делали, на минус? Не, они простые. Простые? Да. Нафиг простые очки нужны? Ну это имидж. Для имиджа. Для имиджа? Конечно. А вот ты в очках больше похож на заучку. На заучку? Нет, я не считаю. А думаешь, наверное, что на Джонни Деппа? Нет. Скажи, пожалуйста, ты из модельного бизнеса? Из модельного. А в какой отрасли модельного бизнеса ты работаешь? Какого отрасли? Вопрос очень серьезный. Очень серьезно. Я затрудняюсь на него ответить. Загрузняешься, ответить? Да, загрузняюсь. Кто это, я не знаю. Чем обязаны такому диатезу на левых щеках? Коллекция Шиповаловой, Антонины Шиповаловой заставила нас сделать это. Переела персиков называется, да, коллекция? Да, немножко поели. Уже в своем сейчас, да? Да, уже сейчас все переоделись. А что больше нравится, свое или Шиповаловой? Шиповаловой. А почему не спиздили тогда? Нам не дали. Докажи мне, что ты против наркотиков. Я против наркотиков. А где доказательства? Мне кажется, что и без них весело. Ты думаешь, что без них тебе веселее, чем бы было с ними? Что? За здоровый образ жизни. Чмокни в камеру. Конкурент, вали отсюда! Вали давай, вали, мы со своей камерой. Иди давай. Ты танцуй, да, продолжай. А умеешь брать микрофон? В смысле брать? Ну, разговаривать в микрофон умеешь? Нет? Хочешь, я тебя научу? Не надо, спасибо. Не надо? Ну тогда танцуй дальше, а я буду наслаждаться. Давай наоборот, ты назад, а я сюда. Давай. Мне без разницы вообще. Где нас будут показывать? По телеканалу «Охота и рыбалка». А я недавно поймала форель. Да? Да. А Большую, где? самую В большую. гипермаркете «Семья»? Она была такая вкусная. Я поймала самую большую беременную форель и ее отпустила. Короче, с ними не замутить. Все очень сложно, Как ребят. замутить? Как зовут женщину? Аня. Георгий. Аня. Аня? Может быть, Маша? Нет, Даша. Даша? Кто Даша? Я Даша. Заворалась сама, уже берегов не чует. А фильмы любишь? Фильмы любишь? Фильмы, да. Какие? Очень плохие? XXL.
10 XL. Есть кассетки такие, посмотри. Дорогие друзья, до показа коллекции осень-зима от Эммануила Зени остается 15 минут. Дома диагональ большая. Ваша телепатия. Дома диагональ большая. Давай я к тебе приду, вместе подрочим, посидим. No problem. Без проблем? Без проблем. Все, договорились. Захвати Мишу с собой и Антона с собой захвати. Понятно. Четвером. Не пойдем, нормально, нормально. Вот что значит настоящая мужская дружба. Не футбол смотреть какой-то там, не бокс, а сидеть.